Здравствуйте. Сейчас эфир нашего телеканала продолжит брифинг оперативного штаба Якутии по борьбе с коронавирусом. Узнаем о текущей эпидобстановке и принимаемых мерах в регионе. Ольга Валерьевна, здравствуйте. Об эпидситуации в республике на сегодняшний день. Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Санитарно-эпидемиологическая ситуация в республике по новой коронавирусной инфекции остается в режиме повышенной готовности, определенной указом главы в марте месяце 2020 года. За первую декаду января 2021 года на территории республики зарегистрировано 1289 случаев новой коронавирусной инфекции. При этом на город Якутск у нас приходится 40% случаев, порядка 506 случаев. В районах республики 60% случаев, 783. Впервые такая тенденция у нас появилась тогда, когда большее количество случаев зарегистрировано в районах нашей республики. Соответственно, в течение этой первой декады работали и оперативные штабы, и, соответственно, наши учреждения здравоохранения, и, соответственно, учреждения РПН по выявлению и предотвращению случаев. На 11 января 2021 года выявлено в Республике Саха-Якутия, по данным РПН, 124 новых случая коронавирусной инфекции. В городе Якутске 48 случаев, в Мирнинском 12, Миренгринском 10, Валданском 9, Мегино-Кангаласском 8, в Амгинском 7 случаев. И от 1 до 4 случаев сохраняется выявление в 13 районах республики. Очень хорошо, что часть северных наших районов и районов республики остается чистой от выявления коронавирусной инфекции именно вот и в первой декаде, и соответствующие меры дальше дают, соответственно, свой результат в данном направлении. За сутки нами проведено 2000 исследований на новую коронавирусную инфекцию, соответственно, объемы исследований будут увеличиваться, в том числе за счет увеличения круга контактных лиц. Необходимо обратить внимание, что для первой декады непосредственно января 2021 года характерно прежде всего то, что, конечно же, обращений в больницы по признакам ОРВИ было значительно меньше. Понятно, что по-человечески хотелось при разных признаках ОРВИ оставаться дома и, соответственно, отметить Новый год и встретить Новый год в семье. Тем не менее, еще раз хотим обратить ваше внимание, что при первых признаках острых респираторных заболеваний, вирусных заболеваний необходимо обращаться в медицинские организации для того, чтобы непосредственно разрешить ситуацию по статусу и определиться по лечению в целом в республике. Всего с начала пандемии нами обработано 328 тысяч тестов на территории республики. Лаборатории работают, как в праздничные дни, так и сейчас лаборатории продолжают работать. И, соответственно, под контролем находится как наличие лекарств, свободных коек и, соответственно, лаборатории, которые работают по выявлению новой коронавирусной инфекции. В первой декаде января 2021 года также были мероприятия проведены по вакцинации. В конце декабря приказом Министерства Республики Саха-Якутия определен план вакцинации, расширен круг лиц, которые могут проходить вакцинацию. Прежде всего, помимо работников медицинских организаций, которых мы объявляли ранее, работников социальных учреждений, круг лиц расширен до работников социальных служб, транспортных организаций, работающих с людьми, федеральных органов правоохранительного порядка. Кроме того, и учительского нашего состава, а также государственными муниципальными служащими, тот, кто непосредственно работает с людьми. Сейчас мы находимся на этапе составления списков во всех организациях на вакцинацию. Еще раз обращаю внимание на то, что вакцинирование является способом профилактического характера заболевания, поэтому, соответственно, его проведение должно проходить по доброму желанию, по желанию людей, и, соответственно, медицинские организации готовы для того, чтобы по графику эту вакцинацию у нас в республике проводить. Для вакцинирования необходимо обращаться в поликлинике по месту жительства, либо же в централизованном порядке решать через поликлиническое звено. В первой декаде
2021 года вакцина поступила в наши сельские районы. В Амгинском, Чурапчинском районах уже прошла вакцинация. Следующая партия вакцины поступит и в наши промышленные районы, там, где большой объем. Поэтому на настоящий момент соответствующие действия властей республики, оперативных штабов направлены на своевременную, четкую вакцинацию как одну из основных и главных мер профилактики новой коронавирусной инфекции. И на настоящий момент продолжают действовать все ограничения, установленные указом главы Республики Саха-Якутия, масочный режим, социальная дистанция и, соответственно, удаленная работа для тех групп населения, которые были определены указом. Спасибо. Это был брифинг оперативного штаба Якутии по борьбе с коронавирусом о текущей эпидобстановке в регионе. Далее эфир продолжим выпуском новостей. Коротко о главных темах. Случай британского штамма коронавируса выявили в России. Глава Роспотребнадзора прокомментировала дальнейшее развитие событий. Глава Якутии встретился с мэром Якутска Сарданой Авксентьевой, которая сегодня объявила о том, что покидает пост из-за проблем со здоровьем. В Белецком наследии Алданского района прошел ряд конкурсов. Среди них как традиционные, так и новые акции. Глава Якутии Айсен Николаев встретился с мэром Якутска Сарданой Авксентьевой, которая сегодня объявила о том, что покидает пост из-за проблем со здоровьем. На встрече присутствовал первый заместитель главы города Евгений Григорьев. Айсен Николаев отметил, что Сардана Владимировна приняла для себя непростое решение. Она не хочет подводить своих избирателей, горожан и не хочет, чтобы из-за проблем со здоровьем страдала работа. Жизнь города и работа администрации столицы не должны останавливаться ни на минуту. Обсудили, кто может исполнять обязанности руководителя столицы. Глава Якутии и мэр города сошлись, что Евгений Григорьев справится с этой задачей. Якутская городская дума рассмотрит заявление об отставке Сарданы Авксентьевой 14 января. Выборы главы города предварительно назначены на весну этого года. Первый случай британского штамма коронавируса выявлен у россиянина, вернувшегося из Великобритании. Об этом заявила глава Роспотребнадзора Анна Попова. Сейчас больной чувствует себя хорошо. По словам главы ведомства, существующие в России ПЦР-тесты на коронавирус выявляют и британский штамм. Кроме того, зарегистрированные в стране вакцины также защищают от него. При этом Попова отметила, что вирус не стал более опасным, а также не делает течение COVID-19 более тяжелым. Однако он стал более заразен. То есть один человек может заразить большее количество, чем предыдущий вариант, пояснила она. Вакцина против коронавируса «Спутник Ви» не вызывает сильной аллергии. Об этом сообщили в Российском фонде прямых инвестиций. Более 1,5 миллиона человек уже вакцинированы препаратом. Вакцина не вызывает сильной аллергии, говорится в сообщении. Также отмечается, что эффективность вакцины составляет более 90%. Она обеспечивает полную защиту от тяжелых случаев заболевания коронавирусом. Ранее наш телеканал передавал, что глава фонда Кирилл Дмитриев заявил о намерении России производить десятки миллионов доз вакцины «Спутник Ви» с февраля 2021 года. Эксперты считают, что пандемия стала встряской для человечества, которому необходимо было пересмотреть свою жизнь под другим углом. Если отодвинуть на второй план переполненные больницы, вирус действительно привил новые привычки. Чему научил мир в 2020 году, выясняла Олеся Васева. Маску взяла, антисептик тоже всегда с собой. В магазин, пожалуй, зайду, когда там будет поменьше народу. Так проще соблюдать дистанцию. Ведь до сих пор находятся те, кто продолжает саботировать меры профилактики коронавируса. Хотя он с нами уже больше года. А ежедневная смертность – 10 тысяч человек по всему миру.
Мы подчинили себе практически все сферы жизни. Так мир думал до 2020 года. Пандемия показала, в итоге человек остался все таким же беззащитным перед суровой биологией. Вирус за год нанес серьезный урон планете, но заставил вспомнить элементарные правила гигиены. Мыть руки правильно научился каждый, а антисептики и средства защиты весной вообще были дефицитом. Вот и учились самостоятельно готовить дезинфицирующий раствор и шить маски. Мы уже без выходных работаем и уходим поздно, и утром пораньше. Вчера дали мы, сегодня считали, вчера 170 было, вчера у нас был самый рекордный день. Но это очень тяжело, больше 100 штук в день отшивать, больше очень тяжело. А еще пришлось вырабатывать стрессоустойчивость. Причиной для стресса подкидывала ежедневная статистика заболеваемости. И к страху заболеть добавился страх безденежья в условиях полного локдауна. Нервы от дистанционного обучения школьников и реакция на полную самоизоляцию. Семьи проводили по 24 часа вместе. Не без трений. Немножко, если честно, уже начинаем друг другу надоедать. Бывают и ссоры, но ничего, поссорились, тут же помирились, тут же обнялись, поцеловались, попили чаю дружненько, и все, никуда не денешься. В итоге оказалось, что человек может вполне довольствоваться малым, отказаться от путешествий и ненужных покупок и развлечений. А вот чему нужно учиться, так это планировать расходы и откладывать на черный день. Вот и спортом, оказывается, вполне можно заниматься дома. Фитнес-индустрия в этот период сделала большой шаг в сфере онлайн-тренировок и даже заслужила положительные отзывы. Это очень удобно, потому что тренировки проходят в одно и то же время. Тренер вместе с тобой занимается, задает ритм, и у тебя нет времени расслабляться, отвлекаться на какие-то мысли. Ты весь просто отдаешься этому процессу. Когда стало скучно на самоизоляции, спорт для многих стал логичным выходом, чем же себя занять. А когда спортзалом и бассейном все же разрешили работать вновь, сюда потянулись очереди. Вести здоровый образ жизни решились даже те, кто был далек от спорта. Люди по-новому взглянули на свое здоровье. В общем, пандемия заставила нас переосмыслить многие привычные аспекты жизни. Сейчас для решения большинства задач нам даже не нужно выходить из дома, и мы научились экономить время и тратить его на саморазвитие и своих близких. В любые времена семья остается главной ценностью. Олеся Васева, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». Сельские предприниматели с этого года могут получить грант «Агропрогресс» до 30 миллионов рублей. Он рассчитан для малого и среднего бизнеса, который работает в сельской местности более 2 лет. Средства разрешается потратить на приобретение или строительство новых объектов для производства, хранения, переработки сельхозпродукции, также на оборудование, сельхозтехнику и спецтранспорт. Правительство России установило величину прожиточного минимума на 2021 год. В среднем он составит 11 653 рубля. Для трудоспособного населения 12 702 рубля, для пенсионеров 10 022 рубля. Показатели утвердили на весь год, а не на квартал, как было ранее. Кроме того, с 1 января изменилась методика подсчета показателя. Больше он не зависит от стоимости продуктов, включенных в потребительскую корзину, а привязан к среднему доходу на человека по стране. Мамам в погонах повысят детские пособия. В октябре 2020 года Минобороны России предложила дать такую льготу матерям, служащим в армии по контракту. Минтруда же преференцию собирается распространить на все силовые структуры. Ежемесячное пособие по уходу за ребенком до 1,5 лет назначается и выплачивается как контрактницам, так и уволенным с военной службы матерям в размере 40% среднего денежного довольствия по месту службы за год, предшествующий месяцу наступления отпуска по уходу за ребенком. Также учитываются районные коэффициенты и процентные надбавки к зарплате. Максимальный размер ежемесячной выплаты ежегодно индексируется и на сегодня составляет 13 500 рублей. Радостно волнительными стали новогодние выходные для жителей села Хатыстыр и поселка Угаян Алданского района. В преддверии главного праздника года в Белецком на слеге было объявлено множество конкурсов, как традиционных, так и новых. Тему продолжит Татьяна Вахнина.
Снежные фигуры и ледяные городки в убранстве гирлянд преобразили улицы села Хатыстыр и поселка Угаян до неузнаваемости, а жители пребывали в радостном волнении. В праздничную декаду января подводились итоги объявленных накануне праздников конкурсов. Администрации Белецкого наслега предстояло определить лучший двор. Красочное разноцветие наступившего года в будни совсем не померкло. Go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your beat. Jingle around the clock. Новогодние конкурсы в Белецком наслеге проводятся ежегодно. В этом году просторы творчества и креатива для жителей расширились. Клубом молодых мам Гэлен был объявлен конкурс на лучшее семейное фото. Волшебные сказки ожили и в домах. Главной целью конкурса было укрепление семейных ценностей и традиций и, конечно же, создание праздничного настроения семей Белецкого наслега. Клуб молодых мам Гэлен образовался в 2017 году. Его деятельность нацелена главным образом на поддержку семей, оказавшихся в сложной жизненной ситуации. В настоящее время в клубе 10 молодых мам, а общее количество отпрысков превышает 30. Совмещать воспитание детей, ведение хозяйства, работу и общественную деятельность мамочкам прекрасно удается. И даже папы уже привыкли, потихоньку становясь союзниками своих жен. Прошедший впервые конкурс сразу завоевал популярность у жителей. В конкурсе приняли участие семьи из сел Хатыстыр и Угаян. Нам прислали семейные фотографии, запечатлевшие счастливые моменты праздников, традиции семьи, общесемейный досуг родителей с детьми и другие. Победителей выбрать было очень сложно, поскольку все фотографии были по-своему оригинальными. Определить тройку лучших фотозон оказалось невозможно, и победители выявились в множестве номинаций. Оригинальность, связь поколений, дружба в семье, уют, добро и теплота были оценены по достоинству. Татьяна Вахнина, Алданский район, село Хатыстыр. 2 года верхом на конях от Эмикона до Лондона. Якутянин Дугуйдан Винокуров и англичанин Никита Греци планируют преодолеть на якутских лошадях 15 тысяч километров. НВК «Саха» снял об этом цикл передач. Продолжит Елизавета Васильева. «15 тысяч километров верхом на конях от Эмикона до Лондона». Дальняя экстремальная поездка уроженца Эмикона Дугуйдана Винокурова и англичанина Никита Греци начнется уже в феврале и продлится 2 года. Путешественники возьмут с собой всего 4 коня. Планируют по дороге открыть собственный YouTube-канал. Никита Греци уже в декабре прошлого года приехал в Якутию, чтобы получше узнать якутскую лошадь. Особенность с якутскими лошадьми – это разница большая, потому что они сильно отличаются от других лошадей. Ну, они не домашние. Домашние лошади привыкли, там люди постоянно ее кормят, все ухаживают, да. А вот более мягкие. Да, они к этому не привыкли. То есть она может тебе за секундочку решить, и она тебя ударит. Да, поэтому надо чуть по-другому. А вторая большая разница – это как их надо оседлать. Ну, это связано с характером. НВК «Саха» снял 8-серийную передачу о подготовке ребят к поездке. Операторами и режиссером проекта выступили Радомир Томский и Александр Слепцов. Съемки проходили в конебазе Джекей в Эмиконе при экстремально низкой температуре. Замерзала абсолютно вся техника. На это не стало преградой. Наоборот, передала всю атмосферу. Аналогичных таких съемок у нас в творческом отношении никогда не было. Там стояло градус ниже 58 градусов по Цельсию. И вот таких долгих работ съемочных в открытом пространстве никогда не было. Из-за этого, исходя из этого, мы набрали очень много опыта. Поездка не носит научный смысл. У путешественников цель одна – это попробовать пройти 15 тысяч километров всего на 4 лошадях. У них цель просто доехать, потому что никто этого не делал раньше до них. То есть, может быть, не то, что может быть, а точно делали такие длинные переходы, но меняя лошадей. То есть через каждые 50-100 километров меняли и уже свежую лошадь брали. А вот сейчас их задача именно на одной лошади поехать.
Хотят проверить, возможно это или невозможно. Проект «До Лондона на якутских лошадях» запустят уже 11 января с понедельника по четверг. Начало в 9 часов вечера в эфире телеканала НБК Саха. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Якутск. Теперь к новостям спорта. На ковер чемпионата Белоруссии по вольной борьбе выйдут якутские спортсмены. Нюргун Скрябин, Андрей Бекренев и Араян Тютрин сегодня и завтра выступят в Минске. Накануне состоялась жеребьевка турнирной сетки. В весе до 65 килограммов на ковер выйдут два якутских борца – Скрябин и Бекренев. Они начнут свои схватки со стадии 1/4 финала. В турнирной сетке они расположились рядом друг с другом. Если одолеют своих соперников, то встретятся уже в полуфинале. Предварительные схватки начнутся сегодня с 17 часов по якутскому времени. В Центральной Якутии прогнозируется усиление мороза вплоть до минус 59 градусов. Как считают синоптики, сегодня в течение суток температура воздуха повсеместно понизится. Например, в Якутске ночью будет минус 42, минус 44, а к вечеру похолодает до минус 48 градусов. В Чурапче ночью ожидается минус 47, минус 49 градусов. Вечером столбики термометров упадут до минус 56. С 12 по 15 января в Якутске, Мегино-Кангаласском, Горном районах ожидаются морозы в пределах минус 47, минус 52 градусов. В выходные ослабнут до минус 43, минус 47. Также будут морозные туманы. В тех же числах усиление морозов до минус 54, минус 59 градусов прогнозируется в Чурапчинском, Татинском районах. И лишь в выходные морозы ослабят хватку до минус 49, минус 54 градусов. На этом пока все. Не забывайте носить маски, дезинфицировать руки и держать социальную дистанцию. До встречи в эфире.